Витя, ты куда приехал? А? На машину смотреть? Вот, да. Вот, Infiniti, видишь? Вот, на подъемнике висит, да? Ты доволен? Посмотрел? Со мной на работу? Тебя не пустят ко мне на работу. Дядя охранник скажет, пускай сидит тут. Вот. Вот такая вот, видишь, штука тут. Вот. Все, видишь, вот спускают. Все, посмотрел, да, Витя, на Infiniti, как ремонтируют?